И... И всем хайо, с вами как всегда Данил. И ребята, наконец-то у меня 19 тысяч кубков. И... Выходим. И у меня 19 к. И ребята, 19 тысяч. 19. 000. Короче, ребята, сегодня мы будем открывать ящики. Так. Так, короче, чего, пожелаю удачного открытия. Погнали. Открываем первый ящик. Ничего не выпало. Открываем большой ящик. Мне тоже ничего не выпало. Так, откроем мега ящик. Фу, ребят, ставьте лайки, чтобы мне что-то выпало. Поставили лайк, подписались, погнали. Было, походу, 6 предметов. И открываем... Блин, ааа, а! гаджет обычно выпал, фигнющие открытия, блин, блин, вообще, считай, ничего не выпало, ну, блин, ну. А! эх. блин 30... жалко, мне не хватает на этот мега ящик. Ну, ребят, мы все равно, короче, М -м -м, хрен, открывать большой ящик или не открывать, не знаю. А что вот такое вот было открытие ящика на 19к, ребята. 19 тысяч кубков. 19 тысяч это надо заскринить. 19 тысяч и мне ничего не выпало, как обычно. Потому что это самый невезучий аккаунт. Блин. Не, ну блин, у меня на всех аккаунтах выпадают бойцы. Ну чтобы из трех мегаящиков ничего не выпало, это вообще какой аккаунт должен быть невезучий? Да, ребят, я открыл еще перед записью вот тут один мега ящик. И короче тут вот чувак Майнкрафт, да? Да, вот он, короче, разблокировал Браво Пас. Купил, короче, Браво Пас. Эх, ну Жал, жалко, жалко. Ну, короче, ребят, вот такое вот было видео. Фин. Ну, давайте хотя бы гаджет на поху что ли, купим. И чё? Блин, покупать скин на дерево, ребят. Напишите в комментах покупать. Если напишите покупать, я куплю этот... Скин на Дэйва. Или, может, какой-то другой скин хотите, чтобы я купил. Или мне купить какой-нибудь мега ящик, например, по акции за 60 гемов. Ну, ребят, вот такое вот было открытие. Ну а всем пока и до новых встреч. Все. Всем пока.